В эфире Кореец бомбит! Всем привет, с вами Кореец, и сегодня мы гуляем в Пусане. Сегодня мы отдыхаем на пляже Сонгдо. Друзья, всем вам привет из Пусана. Надеюсь, вам нравятся мои видео. Вы знаете, хочу сказать, что здесь очень красиво в это время года. И жаль, что я могу с вами поделиться этим только таким образом. Кореец сегодня конкретно бомбит, и мы каким-то чудом переместились из Сонгдо на пляж Хёнде. Друзья, приезжайте в Пусан, устрою для вас экскурсию. Друзья мои, не обязательно иметь много денег для того, чтобы хорошо проводить время в Пусане. Сегодня я провел чудесный день, посетил очень много мест, и мой отдых был действительно насыщенный. Друзья, привет всем, кто на диете. Если тебе понравилось, ставь лайк, подписывайся на канал и оставляйте комментарии с вопросами и пожеланиями.